Давай о хорошем. Ты любишь мультфильмы? А конфеты? И ходить босиком? Валяться в сугробах? Звонить на мобильный? Целую, шептать перед сном? А небо, а звезды, а ветер летящий, а солнце, лучи за окном, а радугу летом, а ягоды в чаще, мурлыкать на пару с котом, понежиться утром, сходить за грибами, купаться вдвоем в камышах, давай о хорошем, о лучшем, о самых простых и понятных вещах. Про утренний кофе и дым сигареты. Да, вредно, но так зашибись. Давай проболтаем с тобой до рассвета. Ты любишь? Ну вот, улыбнись. А лирику в прозе, а песни Земфиры, собаки на пузо чесать. Давай приходи, есть коробка зефира. Ну в общем, чего объяснять? Депрессия, скука. Поганая штука, но мы ей объявим войну. Давай, хорошим, простая наука, взлетать, если тянет ко дну. Давай, хорошим, о чистом, о вечном, о доме с крыльцом, выходящим на юг. Поймешь и без слов, жить становится легче, когда есть причал среди жизненных вьюг. Давай о любви и о нежности сонной, о том, что приносит тепло и покой. У каждого первого в мире огромном обязан найтись кто-то очень родной. Не нужно о тягостном, лучше счастье, а трудности были и будут всегда. Когда греют сердце, родные объятия, плохие прогнозы, совсем не беда. Пусть жизнь красота неземная украсит, все сбудется, белая ждет полоса. Желаю пить кофе на светлой террасе и гладить лохматого, рыжего пса. Приходит июль, вся округа в цветах, и старый мотив людям кажется новым. Давай говорить о приятных вещах. Есть скрытая мощь в каждом сказанном слове.